Добрый день всем, Иван Кадыжи Значит, я сейчас Нахожусь в доме пионеров пятый, четвертый долг. это вот такие опыты по всей Украине. Сейчас я вам сделаю легенький экскурс. Значит, все у нас получается стоять электрогитары. И акустика, в том числе. Пожалуйста. Акустика примерно вот такие вот узлы. Значит, хорошо скрашена, прокрашена, ремонтована, программатована. Одним словом, что покажи. Сейчас, секундочку. Вот все в таком находится и риф. Ну, все, чтобы вы понимали все. А так вот. Вот такие вот электрогитары, какие, значит, можно сказать так, любой организм. Я не говорю про детей. Вот. Значит, тоже гитара такая. Покажи, пожалуйста, ты... появляться разные оборудования, пульты, мульты и разное всякое такое. Вот такие, значит, здесь идут кабеля, такие вот шкаф для микрофона, каких, в принципе, тоже, там, скажем так, все 1985 года выпуска. Грамоты такие большие, значит, дети наши маленькие заслуживают. У них, кстати, у нас очень хороший учитель. Я признаю, что он действительно очень хороший человек. Очень умеет Скажу так і правильно вчить, і правильно до цього має скажімо, і хіст. Ну, людина Значить, Я це особисто я признаю. Значит, продовжуємо продовжуємо далі. Все. Где, значит, у нас барабанна установка. Як вона називається у нас? Ам... Аматі. Як? Аматі. Аматі. Яку рука випускала? 70 ті минулого століття. Ага. 1970-х років оця установка. Аматі. То есть для микрофона на 2 дня на два дня до меньше, чем барабан. Вот так вот. Значит, если у нас качество так, такие вот динамики. Ну, колонки, скажем так, вот сегодня. Значит, 80-е роки. 80-е годы, да. Значит, Ямаху, преподаватель, значит, учитель музыки, приносит свою с дому. Он сейчас у нас еще безрубляет по типа, Василиям разным, играли, ну, потому что тогда выживать, да. Значит, эту Ямаху принес с дому, потому что клавишные инструменты, какие должны быть тут, и такой клавиши, в принципе, немае, да? Немае. Посему, значит, я просто хочу показать э, именно против моих слов, вот, как бы, всем что бывает у нас, как бы, допустим, с культурой в целом в Украине, вот так вот. И что, самое главное, допустим, что это не то, что там взрослые играют, эти могут себе купить, позволить себе купить инструмент, а это именно для детей. Така ситуація. Всім дякую за увагу. Ось це наш преподаватель наш. Як вас звати? Микола Андрійович. Микола Андрійович. Ви все бачите? Ось так. Дуже, дуже добра людина. Дуже, дуже професійна. Я вам чесно це кажу. Це дуже для камери. Я вам і казав і другим там, що в школі говорю. Микола Андрійович, то, що преподає значить, у нас Іван Хіл ВЗС, ви дуже дійсно ви видаєтесь. Ось така ще така сьомка. Такий ще, кстати, зал, де займаються діти, що 4 на 3. Ось так такой, значит, подсветочкой. Саша, девушка с риска, как вас звать? Анечка. Анечка, а вас как девушка, девушка зовут? Русичка. Русичка моя маленькая. А ты бы их звать, Итарин? Маленькая. А ты бы я маленькая как звать? слава. Правда? А ты на чем играешь? На барабанах. Ух ты. А ты бы их звать? Иванка. Иванка? такая вот команда. Все, значит, заканчиваю свою трансляцию.